Почему сохраняется кашель после перенесенного ОРВИ? Дело в том, что инфекция из носоглотки спустилась в бронхи. Вы должны понимать, что кашель всегда идет из бронхов, а не из горла. Вирусная инфекция уходит через 3-5 дней и осложняется вторичной бактериальной инфекцией. Это приводит к воспалению слизистой бронхов, скоплению мокроты густой или жидкой. Поэтому кашель может быть влажным, может быть сухой. Воспаление сопровождается обструкцией, и бронхи пытаются очиститься, так как кашель – это рефлекторный акт, направленный на очищение бронхов. Подписывайтесь на наш канал для того, чтобы узнать